Привет! Сегодня будем с вами тушить картошечку по деревенскому рецепту. Вот в таком горшочечке. Ну, печки у нас нету. Будем использовать духовку. И помощником у нас сегодня будет Spider-Kamilitary. Будет помогать нам чистить картошку. Лук, морковку, а также мясо и все ингредиенты, которые нам понадобятся. Ну, сейчас занимаюсь чисткой овощей, потом включаюсь опять. Так, почистили картошку, морковку, лук. Берем грибы сухие, замочим их водой. Возьмем филе и чуть-чуть возьмем сало для придания вкуса чтобы не сильно постное было. Сейчас режем картошку. Все порежем, по крышу, тогда уже включусь и буду рассказывать дальше. Вот мы порезали картошечку, сало, мясо, морковку, лук, намочили грибы и поставили вот сковородочку на огонь. Будем бросать картошку. Будем ее слегка обжаривать. Обжарим, обжарим на большом огне, чтобы появилась э, э, такая, ну, не, не до полной готовки, а золотистая корочка, чтобы появилась. Накроем крышкой, но не до конца. Оставим щели, чтобы влага уходила. И потихонечку будем жарить. Все, пока выключаюсь. Время не теряя, ставим вторую сковородку и забрасываем сразу мясо. Жарим мясо. Ну, обжариваем, постепенно будем добавлять ингредиенты по чуть-чуть. Мясо тушим, пока полностью побелеет, выпустит много сока. И тогда добавляем сало. Сало я взял не по черевку, а взял сало с проростью. То есть оно идет как бы, половинка идет сало и половинка мясная. Это сало от живота, от пуза, ну я не знаю там. Ну, всех по-разному называют, но у нас это, я, у нас говорят сало от пуза. И добавляем его, и оно так равномерно будет вместе с этим тушиться. Огонь, я не знаю, как температура огня, но больше половины конфорки, я не знаю, всех разных конфорки, ну, вот, вот столько. Огонь постоянно под крышкой, постоянно под крышкой жарится. Картошку периодически помешиваем, она уже практически уже у нас э, дошла до кондиции, уже стала золотистая. И огонь я уже убавил, она уже практически тушится на мелком огне. Еще несколько минут и картошку я буду уже выключать. Потому что мы ее до конца не готовим. Просто обжариваем ее, придаем как бы ей чуть-чуть вкуса. Пару минут картошку выключаю и жарим потом ну, картошку дуру, мясо себе принесем. Ну, сказать по времени это конечно блюдо не быстрого приготовления. За ним на... На него надо много времени. И надо потратить, там все почистить. Я же видели, все брал изначально. Времени ушло э, уже, как видите, почти 50 минут. Ну посмотрим. Ладно, выключаемся. Картошечка у нас уже пожарилась. Уже мясо переставили на эту это конкорка больше. Его будем жарить, пока она полностью не будет прожарено до золотистого. До тех пор будем обжаривать мясо вместе с салом. Как, как раз когда мясо пожарится до золотистого, то э, кусочки сала они выжарятся. И будут, когда, ну, больше половины истопятся с жиром И будут более меньшего размера и придадут вкус блюду Здесь крышку закрываем до конца Чтобы оно одновременно и прожаривалось, и тушилось Потом, когда уже все поджарится, будем добавлять лук И продолжать жарку Картошечка пока стоит ждет своего череда. Вот как видите, уже мяско у нас золотистенькое. Сало выжарилось. Теперь будем добавлять лук. Огонь убавим до минимума, чтобы лук у нас не сгорел. Будем потихонечку обжаривать. Когда лук пожарится, потом будем добавлять морковку. Равномерненько размешаем, чтобы лук опустился на низ сковородки. Равномерненько его раз, размешаем. Накрываем крышечкой полностью, чтобы оно как бы еще и протушило его. Это все делаем на мелком огне. Пусть жарится когда морковочка дожарилась возьмем чуть-чуть добавим приправки но немного пол чайной ложечки чтобы сильно не было аромата много чуть-чуть только -чуть, только чтобы придать запах и перемешаем жарить приправу не надо потому что чем дольше жаришь тем более насыщенный вкус будет добавили в самом конце, когда все пожарилось, перемешали и выключаем. Приправа сама уже доготовится полностью в наших овощах и в нашей зажарочке. такой вкусненькое все доготовится само. Подождем пару минут, пока закипит чайник. Я, конечно, не подумал, надо было чайник раньше ставить. Надо было Ставить, когда лук бросали. У нас уже практически все готово. Ладно, не будем ждать, будем тогда брать и потихоньку засыпать. Если у нас вот такой глиняный горшочек красивый, ну если нет глиняного горшочка, можно взять чугуновый горшочек это не столь, не столь принципиально. Ну, просто я люблю в глиняном горшочке все делать. Подвигаем, будем по чуть-чуть все засыпать. Значит, берем чуть-чуть мяска, бросаем на дно. Будем как бы слоями так все вылаживать мясо картошка мясо и поскольку мы нигде ничего не солили не забываем сверху чуть-чуть присаливать каждый слой будем чуть-чуть присаливать потому что соли у нас не мы нигде соль не добавляли Но чтобы она у нас вкусно протушилась и была солененькая мы добавляем соль Обязательно его там э, так красиво там на показ мы аккуратненько его так разравниваем, вылаживаем. Как у нас получается? горшочек идет выше, то там уже можно побольше картошечки добавлять. чайничек закипел, было бы, конечно, быстрее. Так, еще все успеем. Время чуть-чуть не угадали. Можно было бы сэкономить 4 минутки. Здесь сыпем больше картошки, потому что здесь уже широко у нас идет. Посолиться. Ну, еще сейчас посолим. добавится соль впитается во все соль питается и будет как раз все соленое все просолится все как надо будет присолим. Будем ждать, пока закипит у нас чайничек. Будем ждать, пока закипит чайничек. Надо было, конечно, раньше поставить, но ничего. Замотаем чуть-чуть полотенечком, чтобы не сильно остывала быстро. Ждем, пока закипит чайник. Вот, ну, друзья, закипел у нас чайничек уже. Выключаем. Берем. Теперь у нас грибочки мы с вами замачивали. Мы их ложим аккуратненько разравниваем мы их не жарили потому что они когда пожарятся они станут и твердые и деревянные поэтому мы их замочили в воде и они у нас мокрыми ложим наверх и заливаем водой чтобы у нас полностью почти до самого конца было все наводнички. Растусуем равномерненько. Накрываем крышечкой. Для горшочка такого от прадеда досталась вот такая штука. Я рогач, у нас, у нас о него говорят рогач. Ну, у меня такими, такими горшочками я дома частенько пользуюсь, поэтому я в город забрал себе такой рогачик и мы ним опускаем в духовочку, в нашу духовочку рогачиком опустили на горшочек. Духовочка у нас нагрета до 180 градусов. Ну, по времени надо пробовать. Там в зависимости от картошки от 40 до часа занимает приготовление на медленном огне. Ну, как всегда, вы знаете, что для вас время пролетит незаметно. Пока тушится картошечка, последним ингредиентом у нас это будет зелень э, от перьев лука. Я концы всегда отрываю выбрасываю, потому что в кончиках содержится неприятный такой, как бы, не знаю как вам сказать, неприятный вкус лука. Поэтому я всегда его отрезаю, чтобы лук был луком, а там просто слизь такая. И все, мы так это все покрышим на мелко. И в самом конце, когда мы уже это все достанем, когда уже у нас оно все приготовится, мы его достанем с духовочки, бросим и равномерно перемешаем все полностью, чтобы у нас все равномерненько перемешалось везде. Все соки, все ингредиенты, вся зелень. Все, чтобы у нас равномерно, красиво, вкусно ароматно. Все у нас разошлось. По картошечке. Сказать по работе ножа. Заточка заводская здесь, конечно, ужасная. Изначально она даже бумагу не режет. Не знаю почему, но так как-то заточен нож неправильно. Ну, может они так, я не знаю, ну заточка, конечно, не идеальная, но после этого теста мы его переточим. И уже на природе тогда встретимся э, с милитари Спайдерка и Спайдерка Парамилитари 704. Познакомимся с новой новинкой и проведем тест опять на резе картона со сталью S30V посмотрим как будет держать заточку military и paramilitary 704 китайского производства тоже со сталью S30V ждем пока потушится картошка прошло уже 2 часа 15 минут достаем картошечку и будем сейчас забрасывать зелень нашу покрышенную Полностью все. Выключаем духовку. Ставим на 5 минут, пусть постоит еще 5 минут, дотлеет, как говорится, до конца дотлеет, 5 минут. Вот, прошло уже время, картошечка наша настоялась. Картошечка уже настоялась. аромат лета. Зелень дает свои запахи. Неимоверно вкусно. Ароматно. Ну, вот грибочки, смотрите, как наварились. Вот такие у нас вот грибочки. Приятного аппетита!